Говорячи про результаты своей встречи из министром обороны Российской Федерации генералом армии Сергієм Шойгу у Севастополі цього тижня, Павло Лебедев поведомил, что що... касается сотрудничества между двумя оборонными ведомствами. Соглашение по Черноморскому флоту подписано уже 17-18 лет назад. создано около 80 рабочих групп всевозможных подкомиссий. Но масса вопросов текущих на сегодняшний день не решена. Мое мнение, что эта проблема прячется в угол и не было желания ее решать. В первую очередь это бюрократическая процедура. Мы договорились, что мы пересмотрим составы этих комиссий с целью придать решение вопросам качества. Это первое. Второе, мы разделим вопросы на что их решает, что решает на уровне Кабинета Министров, что решается на уровне Президентов и что решается на уровне ведомств ми, э, Министерства Обороны. И таким образом, разделив их, тоже попытаемся качественно их в короткие сроки решить. Это первое. Второе. Министерство Обороны России обратилось с тем, что они планируют проводить перевооружение своего Черноморского флота и попросило урегулировать вопросы таможенных процедур. Вопрос этот является не Министерство обороны, это вопрос является других министерств. Соответствующие документы Министерство обороны оформит и предоставит на Министерство налогов и сборов, Кабинет министров, министра, министра финансов. Понятно, желание э, России в связи с тем, что технологии военные идут вперед, желание перевооружить свой флот, желание справедливое, самое главное найти все, решить все вопросы на законодательном уровне, учитывая интересы Украины как страны внеблоковой. И принципиальный наш вопрос, что с территории Украины не должно быть никаких вооруженных конфликтов. Обсуждался вопрос совместного, социальный вопрос совместного участия в строительстве жилья для военнослужащих Украины и России, в первую очередь на территориях военных городков которые освобождены от военнослужащих. Таких городков в Крыму и в Севастополе очень много. Есть городки, которые находятся в центре самого Севастополя, являются лицом города, и они брошены, разрушены, и поэтому в первую очередь нужно эти городки застроить. То есть цель какая? Привлечь туда эффективных собственников с целью привлечения инвестиций, рабочие места, налоги. И третий вопрос, который был поднят украинской стороной мной, это чтобы военнослужащие российской армии, увольняемые в запас и имеющие желание оставаться жить в Украине, имели возможность получать пенсии на территории Украины. Вопрос процедурный. Такой пример у России есть. Такие соглашения существуют с Германией, с Израилем, с другими странами. Для Украины это возможность привлечь поступления на территорию Украины. Соответственно, эти деньги останутся у нас, и они будут развивать инфраструктуру и другие проекты Украины. А самое главное, люди получат комфорт что они будут выезжать раз в три месяца на территорию России. Ну, я считаю, что такие проекты нужно делать для людей. Неважно, кто они, украинцы или россияне.